Всем привет, с вами Голдик. Всем привет, с вами Голдик. И сейчас будем жарить шашлыки. Сначала мы разведем костер. Но сразу предупреждаю то, что вы сможете услышать мою бабушку и дедушку. Сразу предупреждаю, так что не заваливайте меня комментариями. Давайте начнем. Вот, тут надо сейчас разжечь, как вы видите, дыма идет до хренища. Давайте протяну. Ой, у меня нагрелась. Извините за палец, но у меня нагрелась. Тут бомбовая шашка сейчас будет. Оп, вот смотрите. Видите там? Видите? Разгорается. Сейчас он нужно разгореться. Чуть приближу. У меня сейчас глаза от вспышки чуть-чуть светится в глазах. Ого, жаренька. Аккумулятор еще нагреть, может перезагрузиться. Как видите, он там разгорается. Я вам сейчас приближу. Вот. Ладно, сейчас попозже, через минут 10-20, может сейчас сниму с паузы и покажу дальше. Будет вторая часть, потому что я включил вспышку и зря, оказывается. Зря. Будет вторая часть. Ждите. Вторая часть выйдет сразу же, как и выложится та же самая первая серия. Так что хороший денек.